18 марта 2022 года в Якутске прошла акция от КПРФ «Крымская весна» в поддержку войны и оккупации. На заднем плане коммунист Савва Михайлов, первый секретарь Якутского горкома КПРФ. Это проект в поддержку специальной военной операции по защите русского мира. Мы сегодня выражаем полную поддержку и понимание того, что происходит там. Российские вооруженные силы освобождают мир, в том числе, если ведут военные действия на Украине, от фашизма. Сам Савва с самого начала публично поддерживал СВО, он активно участвовал в пропагандистских акциях и призывал якутян к патриотической сплоченности. Херсон, Запорожье, Донбасс, Буварда, исконной бивевдой дюколлади. Он на топ сенам был балагня нахактанах. Именно бии барысомоглар кенбикелле, омугуттан, статуттан, партиядан татукулго бии бара россияннар болгон бити. Олиманна бевитин күстүкөр дөрөктәкпит, өйөктәкпит ченетебит. Неме бен белеммен, колубра повестка туттумда барым диичеба, аны колубра хас бидер көмү толкур болупта. Онноттен ки барар жоммутугар бири чөй деп канада, этеңге жаннар чөй бадык После объявления частичной мобилизации Савва сначала не был принят как мобилизованный, но чтобы показать свой патриотизм на деле, он подписал контракт и стал добровольцем, полностью подчиненным военной системе. В Приморском крае участвовал в пиар-съемках с главой Якутии Айсеном Николаевым, показывая общественности, что у мобилизованных все хорошо – трехразовое питание, дисциплина и боевой настрой. Очень сплоченные, дисциплинированные, здесь очень хорошо кормят, и все условия есть. Олар условия течей, это был час стороны машинала, душевойда, хитивула, карда, ахаталлара, олгочугай. Олатта бары шөй баты хичаллар, манны кәлбис саха олаттарын бараларын, шөбе ама күрдік, чуть ари хастақ болан бұхетлан ари уай күрдік, шөбелен амалан, бәредекті ақтық сылжейден, бары шөй баты күрдігі сылжейбі, он барды тәгіне болу, көйдақтырна кәлеппет. Но сам он от, в кавычках, хороших условий периодически лежал в госпиталях. В один из таких периодов произошел секс-скандал с иностранцем, вызвавший общественный резонанс. Я сразу скажу, что это стопроцентная подстава. Игра. Во время временной отсрочки Савва пытался стать депутатом, участвовал в дебатах и обсуждениях в Ил-Тумен. Управляющие компании очень плохо работают. В Якутске дороги не дороги, это фронтовые дороги. Даже в Запорожье лучше дороги выглядят. У нас пыль и грязь. Однако ему не предоставили мандат, старшие товарищи пересмотрели решение, и он вернулся на фронт. Там снова попал в госпиталь по состоянию здоровья. В ноябре 2023 года Савва Михайлов скончался в военно-медицинской академии имени Кирова в Санкт-Петербурге. Мы старались много путешествовать. Было все замечательно, как в красивой сказке. Но в каждой сказке приходит конец. Случилось страшное, самое ужасное событие в моей жизни. Мой самый дорогой и любимый человек покинул меня навсегда. Именно благодаря ему я перенесла все тяготы жизни, когда я потеряла мать, потом отца, когда мы узнали, что у нас родились дети с ограниченными возможностями. А теперь я осталась одна, совершенно одна. После смерти Саввы его вдова Валерия получила посмертно орден мужества мужа. В память о Савве Михайлове в школе номер 33, где учились его дети, даже была открыта парта героя. Вдова позже решила переквалифицироваться в военного психолога. Однако трагедия не закончилась одной лишь смертью главы семьи. 3 октября 2025 года в их квартире в Якутске были обнаружены тела Валерии и ее 11-летнего сына. Следствие установило, что на месте преступления были нож и молоток, а подозреваемыми стали две 16-летние девушки, собственная дочь Валерии Настя и ее подруга. По неофициальным данным, причиной преступления стала семейная ссора и психологическая травма Насти после смерти отца. Девочка находилась в глубокой депрессии, посещала психолога, но эмоциональное состояние оказалось крайне нестабильным.